Уже готов? Да, все. Скажите, пожалуйста, на какой спектакль вы сейчас ходили? Мы ходили на «Русский человек на рандеву». Скажите, что вам понравилось, что не понравилось, как играли актеры? Актеры играли чудесно, постановка вообще была хорошая, собственно, все было прекрасно. Вам всем понравилось все? Да, славно. Постановка и декорации, все прям. Дело, места у нас хорошие были. Какие у вас места были? У нас был 8-й ряд, 2-й, 3-й, 4-й места. Да, То есть очень видно было хорошо? Да, отлично. Могли бы вы порекомендовать другим зрителям сходить на этот спектакль? Обязательно. Хорошо, спасибо.